Отечество сыны, гордится вами Родина на все края. Великая отчизна, любимость она, нас выше смысл жизни, навеки нам дана. Эскадрильи, стрижей, соколы, витязи, морская авиация России взлетела в авиасалоне. В Жуковском небо над Москвой, Санкт-Петербургом, герои главной армии, господин Данильченко, господин Сердюков, Шаманов, Воскотин, Маргелов, Калмыков Александр Петрович и мы, Нестеров Никитский, мы все очень просим уважаемого Владимира Владимировича Путина избираться на пост президента России, на выборы президента России 2024 года. Наша Россия, наш президент, вас, наша сила, право и честь. Россию ты несильная, настоящая звезда, Россию ты всесильна, во всем везде всегда. И небосклоне много красивых ярких звезд. Мы гимн поем выдающейся предстоящей триумфальной победе на выборах президента России 2024 года Владимира Владимировича Путина и на пост председателя правительства Российской Федерации Мишустина Михаила Владимировича, председатели партии «Единая Россия» Медведева Дмитрия Анатольевича, мэра Москвы Собянина Сергея Семеновича, Санкт-Петербурга, Беглова Александра Дмитриевича. Все высшие награды, ордена, медали всех стран, всех континентов, Нобелевские премии мира, всех стран, всех континентов, всех фестивалей, всех кинофестивалей Голливуда, слава и честь России, Московского международного кинофестиваля, Пасхального фестиваля. На Пасхальном фестивале поддержал господин Макаров, руководитель фракции «Единая Россия», комитета по налогам в Государственной Думе. Наша Россия, наша Россия, наша сила, право и честь. Ура, ура, ура. Победа России на века. Поздравляем, восхищаемся вашим смертным подвигом. Наша Россия, наш президент. Вас, наша сила, право и честь.